Привет! На самом деле я прекрасно знаю, что некоторые зрители моего канала, особенно по части беспроводных наушников, так же как и я, питают особый интерес к форм-фактору вкладышей. И вот в сегодняшнем своем ролике я расскажу тебе про одного довольно необычного представителя данного сегмента. И что-то мне подсказывает, что до сего момента об этих наушниках ты даже не слышал. Это новая модель от Sabat под названием WooPlay. Вот что у сабатов не отнять, так это по-настоящему крутую упаковку. Умеют эти китайцы правильно преподнести свой новый продукт. Ты только посмотри на эту коробку, по ней сразу и не поймешь, что внутри лежат всего лишь наушники. В последнее время в своих обзорах я не особо заостряю внимание на упаковке, но в данном случае пройти мимо было сложно. Оформили очень красиво и премиально. Я заказал наушники в черном цвете под названием Shadow, и здесь все ему подстать. Под строгой обложкой скрывается абсолютно черная коробка, в которой уложен конверт с гарантийным талоном и описанием, а ниже в картонной проставке отдельно лежит пара наушников и зарядный кейс. Здесь же рядом соседствует еще одна небольшая коробочка, в которой уложен кабель для зарядки и небольшой мешочек для переноски. Как ты, наверное, сразу смог заметить, наушники имеют очень необычную круглую форму, и скорее всего у тебя уже успел созреть вопрос, как такие кругляши сидят в ушах. Забегая вперед, скажу сразу, что в мои они сели отлично. Чуть позже я тебе покажу, как это выглядит. Зарядный кейс смотрится просто шикарно, он полностью обтянут настоящей кожей, а сверху на крышке тиснением напечатана надпись Sabat. С точки зрения практичности такое решение быть может не совсем удачное, но черт побери, смотрится это безумно круто. Петля здесь матовая, металлическая и не имеет доводчика, в открытом состоянии не люфтит, а крышка закрывается плотно, фиксируясь на магнит. На задней стороне под петлей расположили разъем для зарядки USB Type-C. Никаких внешних индикаторов на корпусе нет, их расположили внутри. Между посадочными местами наушников имеется 4 точки, соответствующие 25% заряда кейса. Емкость встроенного аккумулятора составляет 390 мАч, а его габаритные размеры по длине, ширине и высоте имеют 65, 41 и 29 мм соответственно. Помимо всего прочего, в кейсе встроен модуль беспроводной зарядки. Время полного цикла пополнения энергии занимает 1 час. Единственное замечание по Кредлу — это очень длинные контакты для зарядки. Нужно быть очень аккуратным, когда кладешь наушники в кейс, чтобы во время посадки случайно их не погнуть. Сами наушники полностью изготовлены из очень приятного на ощупь матового пластика. Звуководы здесь стандартные, размеров 16 мм, а непосредственно цилиндрический корпус имеет в диаметре 20 мм и толщину в 10. Подключение происходит по изъятию любого наушника из кейса. Главного здесь нет, использовать можно как оба вместе, так и каждый по отдельности. Для управления функциями мультимедиа на внешней стороне корпуса предусмотрена одна физическая кнопка, выполненная в виде тонкой разделительной полосы. Нажимается очень мягко, без щелчка и реагирует на давление по всей плоскости. Однократное нажатие отвечает за плей-паузу в режиме воспроизведения музыки, а в режиме звонка по тому же действию можно ответить на вызов или положить трубку. Двойным нажатием можно переключать треки: на правом наушнике вперед, на левом назад. Управлять громкостью позволит тройное нажатие по кнопке: на правом в плюс, на левом в минус. Если удерживать кнопку 2 секунды, то можно вызвать голосового ассистента Google, Алису или Siri в айфонах. За работу наушников отвечает чип Qualcomm QCC3020, а саму связь обеспечивает Bluetooth 5 версии. На борту имеется 3 аудиокодека, это SBC, AAC, а также желанный многими aptX. Sabat WooPlay имеет какой-то запредельный уровень громкости. По моим ощущениям, на максимуме они играют даже громче, чем Feel CC. И для меня их комфортный уровень — это примерно 70%. Но тем не менее, на автономность я проверил их на 100% максимуме. И каково было мое удивление, когда при таком уровне громкости счетчик показал мне 6 часов и 45 минут. Такого результата в беспроводных наушниках я еще ни разу не видел. Определенно это новый рекорд. При том, что в каждом из них установлен аккумулятор на 50 мАч. Таким образом, среднестатистический человек может смело рассчитывать как минимум на 8 часов беспрерывной работы на уровне громкости в 70%. Что же до самого звука, то кодек aptX, хорошие камеры и 14-мм драйверы внутри сделали звук этих наушников просто шедевральным. На данный момент я могу его сравнить только с таковым во вкладышах Feel CC.
Здесь прекрасный частотный баланс, ничего не провалено и не выпирает. Верхушки звучат с поразительной четкостью, все тарелочки, перкуссия и высокочастотные эффекты великолепно сочетаются с богатой объемной серединой, инструменты и вокал в которой приобретают яркий окрас и слышатся как-то по-новому. Ну и дополняет всю эту картину фундаментальный и шикарнейший бас, которого здесь более чем достаточно для наушников такого форм-фактора. Он хлесткий, напористый и очень объемный. В общем, слышать такое во вкладышах довольно непривычно. Ну а теперь я предлагаю тебе послушать, как Sabath WooPlay работает в качестве гарнитуры для телефонных разговоров. Ну что же, проверяем работу микрофонов в новых наушниках-вкладышах от Sabath. Sabath WooPlay. Вот таким образом они звучат в закрытой машине. Сейчас буду открывать окна вот таким образом. Задувает сейчас ветер на полном ходу. Я прибавлю газку, пожалуй. И вот так вот вас будет собеседник слышать, если вы будете разговаривать по вот этим вот наушникам в таких условиях, когда вот у вас вокруг шума много. Ну и по традиции второй тест с печкой. Сейчас прибавляю печку на 3 и на 4. Вот таким вот образом у меня выдувает воздух, создается шум на максимум искусственно в машине. И вот так вот звучат микрофоны в новых наушниках от Sabath. Вот так. В новых наушниках Sabath нет специального игрового режима и режима с низкой задержкой, но независимое подключение, а также аудиокодек aptX позволяет свести к минимуму рассинхрон аудио и видеоряда при просмотре роликов на YouTube, а также во время игр. По крайней мере, лично мне играть в PUBG Mobile в этих наушниках было очень комфортно. Что же касается стабильности связи, то по этому параметру все так же прекрасно. На открытой местности наушники спокойно держат расстояние в 15 метров. В деревянном доме пробивает 2 стены и перекрытие между этажами. Проверял, как обычно на даче, полет отличный. Ну и подводя некий итог, что могу сказать? Разумеется, эти наушники подойдут далеко не всем. Тут уже дело вкуса. Лично меня радует такое необычное исполнение. Именно поэтому я их и купил. Они определенно будут притягивать взгляды прохожих, так что если тебя не пугает такой смелый дизайн наушников Sabath WooPlay и хочется именно вкладыши с великолепным звучанием и нереальной автономностью, то они бесспорно стоят твоего внимания. А у меня на сегодня все. Спасибо тебе за просмотр и до встречи в следующих видео. Пока-пока.